Последствия пожаров ощутили и в Сургуте. Со вчерашнего дня над городом повис легкий смог. Горожане начали делиться фотографиями дымки в социальных сетях. Некоторые даже пожаловались на характерный запах гари. Однако, как рассказали в местной администрации, концентрация опасных веществ в воздухе на территории муниципалитета остается в допустимой норме. За ситуацией следят с помощью 4 датчиков химмониторинга, которые расположены в разных частях города. По предположениям специалистов мэрии, дым покинет Сургут уже к завтрашнему вечеру. Этому поспособствует ветреная погода. Ближайшая к городу Сургуту термическая точка, где в настоящее время действует пожар, расположена в 300 километрах от нашего города. Южнее Ханты-Мансийска примерно в 60 километров. В настоящее время юго-западный ветер, скорость до 3 метров в секунду, поэтому как предположение, что именно от этого пожара дым доходит до Сургута.